Сегодня мы идем делать прививки нашим котам, и это самая необычная клиника, которую я видела, потому что здесь нас встречают коты. Да, они здесь живут и встречают посетителей клиники. Это очень мило и необычно. Через некоторое время к нам подошла девушка на ресепшн, и пока она оформляла документы, к нам подошел местный кот познакомиться поближе, дал себя погладить, помурчал, поурчал, показал нам вот такую клевую зону ожидания для клиентов. А потом к нам вышла еще одна кошка. Нам сказали, что она менее дружелюбная, но оказалось совсем по-другому, потому что она вот так вот мило улеглась на ресепшн и разрешила себя погладить. Потом еще какое-то время мы поиграли с местными обитателями, подружились с ними, и вот нас забирают на прививку. Очень милая доктор, сделала нам все быстро и достаточно безболезненно. Ну, я так думаю, что безболезненно. И если вы долго не можете дозвониться в клинику, это означает, что сотрудники просто гладят своих посетителей.